Всем привет! Это видео специально для тех, кто переживает, что я использую гофру ПВХ на пол, типа она нельзя заливать стяжкой, она полопается и все прочее. Вот смотрите, как происходит монтаж. На эту гофру не будет никакого воздействия стяжки, так как она укладывается в несколько слоев утеплителя. То есть первый слой утеплителя закрывает гофру, и потом сверху это накрывается вторым слоем утеплителя. И далее никакого взаимодействия со стяжкой, либо еще какими-то другими химическими элементами нет. Так что небольшие заломыши, вмятины не сильно влияют на надежность электропроводки.